23 мая. Вон приехали рыбаки. Кто-то уезжает, кто-то приезжает. Вот наше озеро Имандра. Вот сидят, рыбачат. Сейчас попробую увеличить. Вон рыбак сидит. Вон рыбак. А, вон там вообще куча их сидит. Вон. Вот озеро еще подо льдом. Такая вот. Тут вот полынья, эти моржи купаются. Вот. Когда растает, хер его знает. Ждем.